Ну, еще по, э, терроризировать они будут в ноябре. Вот энергосистемы. Все, что касается с водой. Вот сегодня, к, к сожалению, на ГЭС они летели. То есть еще будут попытки такого характера. Не могу сказать, что хуже, слава богу, нет. Вітаю вас, любі наші глядачі. Ми на каналі Поговоримо Плюс з вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Олена Бюн. Вітаю, пані Олено, рада вас бачити попри все. Вітаю. 22 жовтня записуємо дане інтерв'ю. Жахлива ніч була для України, і ще жахливіше було ранком читати наслідки цієї атаки сьогоднішньої. Тому, власне, питання буде чи найближчі дні. ворог сделает что-то подобное. Чи ожидает снова таких атак? Ну, смотря где, где-то он планирует, потому что тут дьявол выпадает, да, по каким-то областям он еще планирует. Ну, это психологическое жесткое давление, понятно. Хотя его вот, все равно, его, смотрите, его все равно пытаются ограничить. Все, здесь и здесь как-то России. Ну, к сожалению, надо ждать. Еще где-то по областям. То до конца жовтня, на превеликий жаль, треба разуметь, что є небезпека и і... Ему ведь не один раз. Алена, она оставалась. Они же ее планировали раньше. Так, Просто так, раз. так. За счет того, что там Путин напросился на переговоры к Трампу, mm. они это отодвинули. Обычно же они делают, когда, когда визит Зеленского и встреча с кем-то, то они ждут свое фе накануне или во время, или после. Так, так, дійсно тоді найбільше ми всі прогнозували, що будуть саме ті дати. До речі, про зустріч вчора стало відомо, що зустрічі цієї не відбудеться. Чому раптом так швидко хто прийняв таке рішення? Можливо, побили горщики між собою Путін і Трамп. Там со стороны Кремля они не хотят. Они изначально не хотят. У меня был этот расклад. Изначально не хотели этой встречи, они ее боятся. Там у них что-то с двойником, скорее всего. И вообще то, что там происходит во власти. Телефонный разговор Трампа с фигурой Путина. Там совершенно другие фигуры ведут переговоры. А встреча тет на тет тут надо готовить. Потому что даже они сами писали. Их просто писала что когда была встреча на Аляске, то двойника Путина готовили к этому, готовили, прям, чтобы было все по сценарию, что ему надо отвечать. Ну, еще плюс там, я так понимаю, при смерти у них глава ФСБ, это угу. тоже как-то влияет на вот эти события, вот то, что там происходит. Им сейчас, ну, надо оттянуть время. До речі, ви зараз заговорили за ФСБ, і тут питання, враховуючи, що ми бачимо періодично викриття надзвичайно багато зрадників знаходяться в провладній гілці України. Чи на сьогоднішній день є агенти ФСБ, які ховаються саме займаючи певні чини? Сама карта переворачується? Скоріше всього але Вона сама переворачується. Есть у нас ну, в высших да, эшелонах еще скрытые под прикрытием еще агенты ФСБ во власти Украины под прикрытием. Есть. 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 Еще есть какие-то, как мы, вот я раньше говорила, что есть которые такие спящие агенты, которые вот до определенного момента они их ведут, когда уж совсем надо будет. То есть однозначно есть. Ну и то, что боятся, что они боятся, что будет, видите, будет раскрытие, выкрытия А их, а их будут, будут, их выявляют, то есть их по-любому выявляют. Не всех, понятно, те, которые спящие, тяжело, Ну, виявляють. Ну, ми да, періодично, то там вищих ешелонах власті, навіть в воєнних структурах. Жахливо, жахливо. Тішить, звісно, що викриття відбувається, на превеликий жаль, не так швидко, і деякі з них, на жаль, встигають виконати певні свої місії, які мають наслідки. Так, давайте тоді подивимося трішечки зазирнемо наступний місяць, листопад місяць. Що чекати від цього місяця? Давайте співвідношення до жовтня. Можливо, чи буде різниця між цими місяцями? Так, обстрілів, наступів? Ноябрь місяць 2025 тисячі року буде для України хуже обстрілів. Сейчас я посмотрю тут про фронт. Но я не могу сказать, что он будет хуже, потому что там и там пожи. То, что касается фронта, где-то они могут по пожам передвигаться. По пожу это мало, но все равно это наша территория. где-то успехи у нас. Это похоже, как было в этом месяце, на октябрь они показывали. Где-то есть успехи у нас, в то же время есть успехи ну, параллельно у mm. них. Ну, еще по... терроризировать они будут в ноябре. Вот энергосистемы. Все, что касается с водой. Вот сегодня, к сожалению, на ГЭС они летели. То, ще що спроби такого характера. Не можу сказати, що хуже, слава Богу, ні. Чи є ще шанс якось захистити нашу критичну інфраструктуру, зокрема, мова, йде за? Електропостачання, тому що знаємо, що на превеликий жаль були певні прогавини у цьому напрямку. Не зовсім вона була захищена так, як це можливо було зробити, чи зараз є можливість покращити ситуацію. Четвертий рік війни по повномасштабному угу. угу. і кожен раз одні і ті ж граблі. Оце найбільше обурює так, тим більше почали, що враг будуть бити по енергосистемам і газосховищам. Постоянно же об этом говорили. Ну и песочком где-то присыпаем. Не, не во всех, конечно, местах, но где-то можно еще защитить наши энергосистемы. Еще хоть как-то успеть защитить наши энергосистемы. Ну, тяжело. Тяжело. Где-то да, где-то нет. Ну, быстро, короткий час времени, да? Ну, было же время на это, было, достаточно. Mm -hmm. А сейчас очень короткий период, то есть есть опасность того, что, ну, даже не успеют это сделать. Не везде так, не везде, но все равно. Загалом, яка ситуація буде з газопостачанням, з електропостачанням цієї зими, можливо, буде допомога наших партнерів і трішечки вдасться покращити ситуацію, чи зовсім нам буде складно? що то, Тобто, з енергосистемами в України в цілому? енергосистема да символети всі енергії Ні, всі ні. Как бы они надеются на чудо, да, надеются на это, но здесь уход. Все они не смогут положить, мы смотрели. И оно, видите, оно как-то даже при этом, оно будет все равно поступать каким-то образом там, ну, будет оно. Тяжело, конечно, это все тяжело, но полностью нет. Э, газ, с газом, что у нас, газосховище наше. У нас с газом будет. Ну, с газом сложнее. С газом сложнее. Но все равно, я так понимаю, что до конца он их не выбьет. Тоже ограни... ограничивают его, ограничивают, хотя он ищет пути. Но тут тоже какая-то поставка идет. Будет идти. Зараз хочеться розуміти долю наших окупованих територій, враховуючи, що звідусіль тиснуть на Україну, щоб все ж таки почали віддавати території. Нам доведеться погодитись на ці умови. Чи все ж таки ми будемо стояти на своєму і навпаки, можливо, вдасться деокупувати певні свої території? Україна правда, Україна дала кілька своїх території. А они там должны отдать, вроде как, нам? Парадоксально так. звучит. Mm -hmm. Украина должна отдать свои территории, чтобы ей отдали свои <паспорядок> территории. Это же вот, так. Настолько абсурдно, но, на про и жаль. Давят на Украину, да, очень сильно давят, причем со всех сторон. Но ну, здесь как-то пассиво. Я надеюсь, что нет. Ну тут Россия старается. Тут Россия прям старается со всех сторон зовить. Я не вижу, чтобы мы уступили. Все-таки я думаю, что плюс-минус оно где-то будет затишье. Но еще оно может что-то сдвинуться, поменяться по линии разграничений где-то приблизительно. Какой шаткий мир, возможно. Глоба- глобальних змін точно не відбуватиметься? Це буде так. Крок Глобальний, вперед назад. глобальні зменя з території в Україні. Щоб Україна щось глобальне дала і те же карта, видите? Ну, она будет давить, карта Росії. Она будет давить, но... Ну... Зі, так як вона хоче, ніби очень много чого вона хоче. Зараз хочеться, от просто mm ми -hmm. розуміємо, що такий стан повністю <говор> відчаю, нерозуміння, який вихід з цієї ситуації, і чи взагалі існує цей вихід. Тому давайте ми запитаємо у карт, чи на сьогоднішній день взагалі є якийсь варіант, як це все завершити. Видите, они вот они как Кремль, тянет время, он рассчитывает положить газосковище, положить там давление для того, чтобы раскачать ситуацию, чтобы Украина как бы сама пошла на их условия. Ну есть, есть. Это то, что Украина бьет по их территориям. Тут э, по территории России тут надо просто, видите, то, чего они боятся, то сильно, чего боится Россия, более мощные удары по тоже определенным объектам, там энергосист. Ну, короче, там есть список, куда бить, чтобы так резко они это почувствовали. Да, только так. Разговоры, переговоры, это все они будут тянуть время, они будут мутить воду, они вроде как соглашаются, отказываются, только жесткие действия. Они а будут все жесткие идеи? Они только силу понимают. И они боятся этого, смотрите, они же боятся тех же пресловутых томагавков. Томагавки. Так, тому давайте глянемо, чи будуть ці сили, тому що ми то готові, Україна Будут, видно, що давно будуть, готова, але щось нам не дають. Будуть все одно там. Я говорила, що це не обов'язково там амагатки, це щось-то другое, налог там, ну, і що-то. Ну, що-то все одно Українай будуть. А буде вот этот при нас силовой силовой нажим. Пазлем, силовая энергия будет. Будет. Я, я тоже сегодня делала расклад по поводу вот того, что Украина и Европа готовят там проект мирного урегулирования да, войны mm -hmm. в Украине. И там тоже, что они будут мутить воду, что они будут переписываться это все. Ну, То есть пока, видите, пока терпение у кого-то не кончится. И пока действительно... Потому что там расклад начинается с того, что все равно мир, мир в целом на планете Земля как бы на склоне спящего вулкана, потому что планы у Кремля нехорошие. Но, ну, видимо, наступит тот момент, когда, видите, что-то очень сильное такое. Очень, причем очень. Это может быть момент возмездия или же еще чего-то, но то, что сильное туда полетит, да. Потому что, видите, есть, я уже много раз говорила, что есть на сегодняшний момент договоренности. Они есть. Где-то там есть, что надо закончить войну в Украине. остановить, закончить, ну, вести к этому, потому что понятие мира, он растяжимый, да, от начала до конечной точки. Но ОСЭШ, оно ж не понимает этого. Они свою игру, они, они все равно надеются на что-то, на чудо. Даже по этой карте надеяться на чудо, чтобы все равно как-то любым путем воплотить свои планы в жизнь. А вот после такого силового нажима, да, тут тогда они усядутся. Уже на, на переговоры тогда можно действительно обсуждать. Только сила. То есть на сегодняшний день война уже невыгодна? Мы сейчас не про Россию говорим, мы говорим про свет. Знаємо про те, що на початку вона була досить вигідна світу, власне, тому вона і тривала. На сьогоднішній день вона вже перестала бути вигідною, світ вже налаштований Здесь на не те, про війну, тут Там не про війну, там про те, що мир на слоні спящего вулкана, що є опасність чого-то, видимо, з ядеркою. Ну, ну, не той mm -hmm. да, красної кнопки. Зараз ядерка совершенно другая. звичайно друга, Росія може щось скрита по чужим флагам. Іспользує третє страну третю страну, поставив третю страну, что-то применить куда-то. І все время показана вода, Вот з этой точки зрення А... тому, власне, світ зараз готовий до конкретних дій для того, щоб зупинити Росію. Тому що бачимо, що вже всі розуміють, що ця небезпека нависла над нами, над всім світом. А, ну, что готовить до радикальных это... дій уже сегодня? Но ну, все равно это как-то видите. Мир. Смотря как, нам надо быстро, понимаете? Ну, потому что видите, что происходит. Опять же, да, если мы берем Европу, там тоже есть какие-то силы, которые, ну, мы даже знаем эти силы, которые тоже оставляют 5 копеек. Угу в это продвижение, то есть палки в колеса. но ну и что мы видим? Они же то же самое. Вчера два, вчера или позавчера два мощных завода взорвались. Румыния, Венгрия, казалось бы, Венгрия, да? Это работа России. что она хочет подставить, свалить это на Украину. И вот эти два завода, которые, ну, я делала расклад на это, это именно тот переломный момент, когда в Европе, ну, начинается... Ухудшение ситуации, то есть они будут жестко действовать. Европа предупреждала, что будут те же НПЗ, будут энергосистемы, будет то, что гореть, да, газосховище. Но по принципу, как у нас, только у нас они бьются воздуха, там они ну, действуют диверсионно. Эта ситуация будет усугубляться. И потом вчера мне тоже прислали информацию, что за последнее время на территории Польши задержано 8 чоловік, які готували масштабний теракт в Польщі. Ну тобто ви повієте, як наскільки воно вот все серйозно? Оскільки насправді офіційно не говорять, скільки в да, країнах да, да, вже да. так це відбувається. Да. А, пані Олена, давайте все ж таки подивимося, щось хороше чи буде воно, чи можемо розраховувати на те, що ще до кінця жовтня будуть хороші новини, будуть успіхи на якихось напрямках. Ми зараз конца, про все, напрямки це не тільки фронт, але й обміни до домовленості, допомога. До Ну, я так понимаю, ответ на ответочка на Россию полетит по-любому за сегодняшнее все. То есть тоже какая-то помощь какие-то, ну что-то хорошее будет. Вполне, что мы не будем это даже знать и это не надо. Возвращение, а то, что касается военнопленных, оно все решено, та же списки все подготовлены, все. Они опять же вставляют 5 копеек в колеса, но это всегда очень трудно сдвинуть с места. Но будем надеяться, как в том месяце, да, там конец месяца, начало месяца. Опять же здесь давят извне, извне на них. Ну что-то да, вот тоже помощь, что-то хорошее есть. Ну в плане защиты тоже будем получать. Ну и это опять же то, что там будет что-то на территории России, а все, что там плохое на территории России, то понятно, что нам это сейчас как раз-таки большой плюс. Ну да, должно кто-то быть. Только, конечно, на фоне всего, допустим, сегодняшней да. прошедшей ночи и вот определенных наших мест, как, например, Черниговская область, сколько она уже без света, да, и периодически Запорожье тоже, Харьков да. без на ситуация, это сумщина и Черниговщина, mm -hmm. на сегодняшний день лишается, действительно, критичная. Так, так, вы заразительно говорите про хорошие, да, давайте. Алена, Черниговскую давайте, они прям очень просят. Давайте, давайте, окремо буду вам, Черниговская область, что-то, вот что же Черниговская область с этими блокаутами. постоянными обстрелами. Видите, тут ситуация тяжелая, потому что что-то делают, да, тяжело делать. Восстанавливают, а они же опять туда бьют. Ну, я уже говорила об этом Черниговской области, что они опять повторно туда же, все, что касается энергетики, газосховищ. Но опять же, да, вопрос к местному руководству, почему можно было защитить хотя бы как-то, да, хотя бы как-то. Вот эти объекты. Ну, то есть опасность висит над ними. Страдают. Зараз покращения мы не бачим этих. А? Восстанавливают они. Не... Да, по кругу. Восстанавливают они опять Восстанавливают они. Но Опять же, давление. Дякую за те, що подивилися. Я, звісно, розумію, що місцеві мешканці хотіли почути зовсім інше, але не про велике жаль, от така сьогодні є реальність. Я дуже дякую вам, пані Олена, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую, що дали відповіді на такі складні. Насправді, ми сьогодні теми поговорили це те, що болить найбільше, і взагалі сьогодні стан такий надзвичайно важкий. Тому зараз хочеться всім побажати терпіння, попри все, як би не було погано, знаходьте хоч щось хороше, щоб в цей маленьку ту крихту віри, надії не загубити в собі. Донайте, донатьте, підтримуйте наших захисників. Підписуйтесь на канал, пані Олени, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі. Ситуації, щоб чути найактуальніші прогнози, мати можливість отримати відповіді на ваші питання. А власне питання можете написати нижче під відео у коментарях. Бережіть себе, мирного тихого дня. Усім до побачення! До побачення.